Здравствуйте, друзья! Решил снять небольшой ролик на тему колодок и открыть вам небольшой секрет, который практически никто не знает. Я думаю, каждый практически сталкивался с тем, что после замены колодок начинался неприятный металлический скрип. И, как правило, когда человек обращается по месту замены колодок, ему говорят, что либо новые колодки некачественные, либо что-то попало сюда, либо нужно немножко поездить, оно прекратится. Да, оно прекратится, только у кого-то раньше, у кого-то позже. А почему это происходит, я сейчас объясню. Как правило, такие скрипы происходят, где на суппортах стоят вот такие вот металлические пластинки, которые удерживают колодки. И что происходит? Колодки новые начинают тереться вот этими местами об эти пластины, так как они удерживаются в одном положении. Когда вы нажимаете на тормоза, колодки начинают подворачивать, и они, ерзая вот этими краями по пластинам, начинают неприятно скрипеть. Со временем, конечно, это пройдет, но, как я сказал, у кого-то раньше, у кого-то это может длиться не один день, а может не одну неделю. Поэтому что для этого нужно сделать? Нужно просто той же самой смазкой для направляек либо сюда немножко капнуть, либо на колодки здесь сюда подмазать. И я вам гарантирую, что скрип пройдет. Но, конечно, через время может опять заскрипеть. То есть придется эту процедуру сделать несколько раз, потому что у кого-то раньше притираются вот эти места, у кого-то позже, у кого-то вообще нет скрипа. Но я говорю, что если скрип есть, то это гарантированно из-за вот этих мест, которые трутся об эти пластинки. Вот такое вот небольшое видео. Смотрите мои ролики, подписывайтесь, будет еще очень много интересного.